Любимая сказка моего детства называется «Сверчок и муравьи». Написана, а точнее переведена моей мамой. Тише, дети, не шумите, а со мною посидите. Расскажу вам сказку я о сверчке и муравьях. Лето красное в расцвете, на лужайке в разноцветие пчелы, бабочки, шмели хороводы завели. Кто резвится, кто играет, кто поет, а кто скучает. Но зато дела свои не бросают муравьи. Муравьишки все в труде, не увидите нигде, чтоб один хоть отдыхал, пел, играл или плясал. Дело есть и у сверчка. Целый день из рук смычка музыкант не выпускает и на скрипочке играет. Только солнышко взойдет, а сверчок уже поет. Скрипку держит бородой, не смолкает со звездой. На лугу несутся трели, снова пчелы прилетели, чтобы вместе поиграть и в кругу потанцевать. Муравьишки тоже тут, в хороводы не идут. Может ли пойти он в круг, если тянет желудь друг? Появилась стрекоза, изумрудные глаза, музыкант очаровал, прилетела, хоть не звал. Всем и радость, и утеха, и в работе не помеха, ведь под музыку работа. Так охота сделать что-то. Муравьишки дело знали, по кускам морковь таскали, а один таскал, пока ножку не сломал. Можно летом пострадать, чтоб зимой не голодать, и несут они корма в кладовые закрома. Солнце село, надо спать, и букашкам отдыхать. Но без устали сверчок не бросает свой смычок. Он устроил всем козявкам вечер песен по заявкам. Оценен его талант, настоящий музыкант. Лето долго не бывает. Муравьи не забывают, что когда придет зима, то семье нужны корма. Время к осени пришло, вместе с ним тепло ушло. Не цветут уже цветы, листья сбросили кусты. На носу уже зима, закрываются дома, и сверчок остался сам. Никого не встретишь там. А еще под дождь попал, подскользнулся и упал. Испугался наш певец. Неужели мне конец? И пропал бы, только ж надо. Муравьиный дом был рядом, муравьи его спасли, к себе в домик принесли. Отогрели ему ножки, аспирин он выпил с ложки, накормили, напоили и в постельку уложили. И подумал он тогда: вот пришла ко мне беда, мог бы я уже не жить, чем мне их благодарить? Муравьи ему сказали: от тебя уже мы взяли твои песни про цветы, летом радовал нас ты. И сейчас тебя мы просим нам сыграть еще про осень. Рад сверчок, он скрипку взял и играл.